Вот ты вот лысый в очках. Вот ты. Ты с утра орехи лущил и пиво пил из мутной тары. А в этот день родился Пушкин, поэт российский очень старый. Тебе, конечно, безразличны его Руслан и Людмила. В шкафу достаточно наличных, чтобы быть желанным и любимым. Бездонный космос русской речи ты сузил в матерную точку. Ну что ж, приятель, крыть мне нечем, пойду отмечу в одиночку. Спасибо, а сейчас мы с вами... Молодцы. Сейчас мы с вами поговорим... Спасибо. Поговорим немножко о том, что все мы выросли, конечно, из Александра Сергеевича Пушкина. Кто из руки, кто из ноги, да? Кто из крепкого, черного волоса Александра Сергеевича, как на портрете Кипринского. А некоторые поэты, они растут из строчек. Вот так берут одну строчку и растут, из нее растут бесстыже. Я тоже так делаю. На холмах Грузии лежит ночная мгла. На холмах Грузии лежит, из крана медленно течет, в оконных рамах дребезжит, официант приносит счет. На все легла ночная мгла, на ноги, плечи и живот. Везде, где лечь она могла, ночная мгла легла, и вот теперь лежим с тобой во мгле, и холмы Грузии твои лежат в гостинице в Орле. Предмет моей большой любви большой предмет. Во мгле гостиничной лежат, на них во мгле наброшен плед с изображением медвежат. Из крана медленно течет большими каплями вода. Я их считаю, нечет чет. Я загадал, что нечет да. И вот когда пробили 3 часы с кукушкою во мгле, ты мне шепнула: посмотри, на холмы ты шепнула мне. Во сне ворочался орел, скрипела коечная жесть, и каплям я итог подвел: 3086. Жиденько, давайте как-то активно сейчас. Бедный поэт. Вообще, какое кощунство. Вадик, что ты делаешь? Ты выступаешь в день рождения Пушкина. Чем ты лучше, чем Pussy Riot вообще? Это же в храме прям. Скрипят в парадной петли ржавые, противно, но не продолжительно. Сидят старушки моложавые, я им киваю уважительно. Сосед попрыгал между лужами, неимоверными сажениями. Спешит на службе он до ужина своим упиться положением. А мне спешить сегодня незачем. Мне безработно и безнравственно. Звенит в кармане горстка мелочи на заготовку трав лекарственных. Пойду пройдусь по переулочку, да загляну погреться в чайную, и по ушам какой-то дурочки проедусь рифмами печальными. Она захлопает ресницами, пытаясь тушь спасти французскую, а я проворную десницу возьму ее за юбку узкую и, засыпая поздним вечером, в хлам напоив свою бессонницу, я сочиню немного вечного и гениального, как водится.